ребят, доброе утро. Приехали мы на рынок северный, называется Венихай. Приехали купить мясо для собаки. Ну и заодно, где будем ходить, то и покажу. Специально куда-то заходить не будем, бродить, только так. Рынок, на котором можно найти вообще все что угодно. Еда, товарищи, всякие печеньки, одежда, обувь, очки. Вон там фрукты, но мы пошли в мясные ряды. Да, запашок тот еще. Вот такое мяско, говядину. Я ему ищу говядину. Для любителей расчлененки здесь есть всякие свиные составляющие, все что угодно. Но на рынок нужно приходить утром. Если придете к вечеру, уже ничего не будет. А даже к обеду уже все раскупится. Вот он есть, кстати, язык, тоже обрез. Сейчас будем везде спрашивать. Малуки? Да. Скажи, что запах передает камера. Антон говорит, вы не представляете, как тут пахнет. Это правда. Запах тот еще. Прыгай. Да, живые, они еще убегают иногда. Так, взяли курицу для мамы. И сейчас пойдем еще доберем всяких мясных обрезков для Манухи. Специально, сорян, никуда не иду. Запашок так себе, куча народа. Ну, в общем, вайб такой себе. Кстати, на рынке, допустим, вам могут мясо помолоть в фарш, морковку натереть. Алло. У Антона уже затекли руки. Так, сразу просто смотрите вайб, как все сидят на верхах, спят там. Фу. Вонючка, вонючка. Все, мы это сделали. Можно ехать со спокойной душой домой. Да тут не по сторонам, тут везде надо смотреть, вокруг. Все. Возвращаемся домой. Таможня домашняя. Все? Будешь еще проверять? Проверяй, что купили. Ну, проверяй, давай. Мясо взяли. Проверяй. Нормас, будешь такое есть? Пес заценил, говорит, мясо вкусное. Таможня моя ест мяско. А, там 2 кусочка прилипло. С самого утра товарищи разыгрывают какие-то сценки, орут как ненормальные. Суббота, выходной день. Но мы тут засмотрелись на других товарищей. Вот там ребята играют в игру. Встают в 2 линии. Посередине кидают тапок. Тапок причем тот, который судья. В черной одежде чувак ходит без тапка. По очереди подбегают сначала с каждой из сторон по одному человеку, пытаются как будто бы отвлечь друг друга. Затем подбегают еще. В общем, задача взять тапок и увезти к себе на базу. Вот сейчас ребята
покажет. О, а теперь они все вместе побежали. То были по одному. Видно, это какой-то супер уровень. Война с боссом. Левел 8. Яйка с нами. А там рыжая бесится. Рыжая бесится. Чё, рыжуля? Там кто-то бегает, да? Там, наверное, Нойка скачет. Ребятки, всем большой привет! Сегодня у нас день такой на бегу. Сейчас приехали в Лотте. В общем, покажу, давно здесь не были. Просили меня чаще показывать. Ну вот такая я, изрядно пополневший хомячок. Подготовка к Рождеству продолжается. У нас везде уже украшения, елочки. В общем, в полном разгаре. Поставили здесь новую систему, Что показывать? которая Так. по лицу должна сделать в общем, открывает какую-то одну. Понял. И потом ты, видимо, когда будешь забирать, также тебя по лицу будет опознавать. Это в Лотте у нас поставили такие ячейки. Раньше не было. Прикольненько. Давно-давно мы не были. Так, здесь, смотрите, прям расстроилась. И косметика какая-то новая появилась. А мы пошли наверх по своим делам. В общем, пока Антон там выбирает, я вам чуть-чуть поснимаю. Мы зашли в отдел одежды. Здесь, кстати, одежда довольно гуманная по ценникам. Ну, такая 50 на 50. Есть очень хорошие вещи, есть не очень хорошие, чистая синтетика. Нужно смотреть, выбирать там для дома или что-то такое пляжное. Что такое 90 донгов? Меньше, чем 400 рублей. Ну, хотя сейчас с местным курсом нужно посмотреть, как сейчас с падением рубля немножко поменялся. Ох, как кричит. Но, тем не менее, в общем, вы поняли, ценники гуманные, выбрать можно что-то. Как и в любом супермаркете, здесь есть всего понемногу. И корма, и какие-то инструменты, шлема, детские товары, химия бытовая. В общем, есть все, и можно искать. Я просто жду Антона, поэтому брожу тут пока по рядам. Ну, для канцелярии, кстати, здесь очень хороший канцелярский магазин. Он совмещен с книжным, там еще и бытовые товары бывают. Большой выбор, дешевые товары, мне чем они нравятся. Так что прям очень люблю те магазины. Есть что выбрать. Зашли во вкусняшки, хотела вам показать. Вот это круассан. Они его закатали и в таком виде испекли. Вот посмотрите. Плоский круассан. Не пробовала, не знаю. Это, видимо, для тех, кто любит похрустеть. Вообще здесь много всякой растяжовки. Здесь же можно покушать. Я уже показывала как-то много-много раз. Вкусняшки. Все это нужно пробовать на вкус и цвет. Но я не сильно люблю местные вкусняхи. Но вот такую штуку, видимо, все-таки поесть можно. Там с беконом. Есть местная пицца. Сильно отличается от понимания нашей. Но, тем не менее, когда живешь в Азии, ко всему привыкаешь, хочу сказать. Напоминаю, что здесь у нас есть кафе корейской кухни. Выглядит вот так. Садитесь, вам приносят плиту, на которой вы будете все готовить. И дальше выбирайте, что именно. Здесь и морепродукты, и мясо, и какие-то котлетки, овощи, вкусняшки. Вообще здесь голодным не останетесь, много еды на первом этаже. Вот такая тоже корейская еда. Вот такие кастрюльки приносят. Вот такого форматика. И популярно в Азии, когда вы сами еду туда закидываете, то есть свежий продукт, вы сами его готовите. Для них это такое, как развлечение. Какой-то магазин открыли. Раньше здесь был
Ведь Икеа, а теперь смысл тот же, но только какая-то другая фирма. Гвардиан какой-то. Теперь по лицу Антона камера пытается узнать. И открыла нашу дверку. Ребят, добрейшего всем утречка. Сегодня мы приехали в кафе, посылки забрали. Антон должен был байк оставить, но сегодня какой-то ажиотаж просто на ремонт байков, поэтому мы приехали в кафе. Наше любимое местечко, которое рядом с домом. Показывала уже много-много раз. Местечко классное, местечко очень такое миленькое. Номера. Напоминает виллу мне испанскую. Антон сегодня взял вот такой завтрак, кофеечек. Всем, кто кушает, приятного аппетита. Мы приехали, отдали байк в ремонт. Пока ждем, здесь у нас появилась новая модель байков. Прикольный, кстати. Но цена у него у нового вот такая. Но мне прям стало удобненько. Я редко когда себе могу подобрать байк, который мне нравится. Но это забавный такой. Это новая модель. Не было. Хотела показать комнату ожидания. Плейлист. Кондер. Здесь есть водичка, можно попить. Правда, стаканы не одноразовые. И даже не только водичка, но и можно угоститься кофейком, чаем. И вот такие напитки, но здесь нужно прочитать, это бесплатно или нет. Эти напитки здесь бесплатно, включая спрайт, вон там кола стоит. Внизу магазин, а справа здесь просто не видно ремонт байков. Такая вот красота. Ну что, произвели мелкий ремонт, замена колодок, тросика, в общем, ничего критичного, но такое плановое обслуживание. Вот так выглядит сам сервисный центр. Внутри, кстати, наверху объявляют, когда ваш байк готов, они вас позовут. Так что целились, не нужно там бегать и спрашивать. Байки, которые отремонтированы, стоят вот так, вешают обслуживание, листочек, что именно они сделали. Такой вот сервис. Кстати, удобно и по цене выходит, что на рынке, что здесь. Только здесь официальный сервис, где история ведется байка, и в целом детали точно знаешь, что будут оригинальные. Так, байк я себе уже присмотрела, осталось на этот байк заработать. Потому что наш, конечно, бедняга выглядит... У нас так у байка. Он внешне выглядит не очень, но внутри он весь молодечек, обслуженный. А есть байки, наоборот, снаружи выглядят шикарно, прям на пятерочку. А вот внутри полный хлам, к сожалению. Поэтому, приезжая сюда, если вы решаетесь покупать байк, тем более на длительное время, нужно очень хорошо смотреть. И, к сожалению, как показывает практика, брать у наших практически всегда взять хлам. Увы. Ребятки, добрейшего всем утречка. Я тут вышла с Манусиком на прогулку. У нас, как видите, был дождик, все мокрое. Но сейчас это вообще нормальная у нас погодка. Волны на море, ну, собственно, моречко я покажу сейчас. Подойдем там, где можно поближе показать. Ну что насчет морешка? Вот такая у нас история. Волна есть. Сегодня эта волна, ну, относительно мягкая. Относительно. Накрывает все равно хорошо. Так, технический перерыв.
Манусик у нас тут уводит щенка. Ну, это щенок, охранники сидят на паркинге. Они каждый раз откуда-то приносят все новых щенков. У них, не знаю, предыдущие пропадают куда-то. Они новых притаскивают. Так, снова технический перерыв, сорян. В общем, такая утренняя прогулка, утренний вайб. Собственно, ради этого и включаю камеру, потому что ничего особо интересного, просто обычная прогулка. Песель носится, довольный. Морюшка у нас пытается успокоиться. Но, кстати, сегодня уже теплее. Да нет, наверное, дня 4 у нас стояла достаточно прохладная погода, но днем было хорошо, все нормально. Вечером поднимался такой холодный ветер, что мы прям закрывали окна и укрывались одеялами. Да сейчас уже все попроще прошло. Вообще, мне кажется, в этом году зима будет очень сухая и очень теплая. Туристы. Так, булочку мы в море сегодня не пускаем, хотя он очень любит это дело. Улицы мокрые. Я даже пропустила, когда был дождь. И, может быть, это был не дождь, а поливательная машина. Они поливают газоны. И, скорее всего, это были они. А то я все дождик, да, дождик. А асфальта... Хотя нет, там тоже лужик. В общем, ладно, непонятно. Я пропустила этот момент. Дождики у нас периодически идут, но не сильные. Вообще не скажешь, что это какой-то тропический дождь. Очень редко такой налетает в последнее время. Мануля решил чуть поближе показать вам волны. Ну, я прошу прощения за вечную попу собаки в кадре, но без нее никак. Какие красивущие рисунки. Вот она. Пустила только лапочки намочить, чтобы не мыть поросяку. Он, естественно, хочет больше. Но вот, кстати, можете сравнить на фоне человек, высота волны. При этом какая глубина, если зайти, как видите, больше, чем по колено, сносит, действительно сносит. Так что аккуратненько в такой период нужно относиться с водой. Хотя есть смелые бабули, ладно, нормально все. Пес, ты доволен? А, пес? Ребятенка прыгает. Но за детьми нужно, кстати, в этот период прям смотреть, потому что волны, когда отходят от берега, очень хорошо накрывают и затягивает обратно в море. Вот такой красав! Вот такая у нас утренняя погодка. За время, что мы с вами не виделись, с одной стороны, произошло куча каких-то событий, а с другой стороны, ничего, наверное, такого супер кардинального. У меня все в том же режиме обучения, работы, прогулок с собакой. Я почему говорила, что такой у нас достаточно скучный быт стал. Если раньше я очень много ездила и путешествовали, и как-то страну, не знаю, узнавали, то сейчас, ну и с этих определенных событий мне стало достаточно это сложно. Ну и плюс мы очень много уже посмотрели, видели, что где и как, и причем не по разу, не по два, а куда-то дальше ехать, это значит, нужно как-то решать вопрос с животными. Ну, в общем, там много всего, так что у меня такая обычная, скучная жизнь человека на море, при этом работаю удаленно, так что... Да и на море, кстати, выхожу в последнее время достаточно редко, по разным причинам. I've said this a million times. You're
I should say goodbye, but your voice is my lullaby, and your kisses are something I can't deny. Is it right? Is it wrong? I don't care, it feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue. Недостатков в туристах Вьетнам не испытывает, как видите. Нет, они, конечно, борются, но Ничанг бьет даже рекорды, поставленные им самим. То есть каждая провинция планирует, сколько в определенном сезоне они хотят привлечь туристов. В общем, планы бьются с лихвой, включая и внутренний туризм, и внешний туризм. Как я уже много раз говорила, много стало корейцев очень. Сейчас на зиму приехали и много наших. Такая красота. Здесь отлив, как видите. Класс. Сразу пляж кажется таким большим, широким. А по вечерам наоборот. Пляжика остается совсем чуть-чуть, потому что очень сильные приливы. Все вот это, почему и гладкий сейчас весь пляж, потому что прилив все это зализывает по вечерам. Нет. Пацан мой решил прогуляться вот здесь. Раньше мы поднимались вон там по камням, но потом их засадили кустарником колючим. Он, конечно, уже весь высох, но тропинка перестала быть, существовать. Вот так, кстати, после отлива, смотрите, камни какие. Можно туда прогуляться. Пойдем здесь по пляжу, мистер. Еще раз напомню, что если вдруг вы хотите приехать и пофотографироваться здесь, вещи ценные на пляж не брать, на камнях не оставлять. Действительно, все уводится. Ну, такая здесь страна. Да, я на самом деле не могла бы себе представить. Я хоть и не очень-то много где путешествовала, но не могу представить. Мануля! Ну-ка, давай обратно. Чтоб пузика не мочил. Что я где-то оставила вещи без присмотра. В любой стране есть воры. Даже если вам кажется, что вокруг вас никого нет, к сожалению, случаи, когда также гуляли с Манусиком в этом же районе, девчонки фотографировались, причем был профессиональный фотограф, девочка, оставили где-то вот так на камнях сумку с оборудованием, насколько я поняла. У нее на шее висел фотоаппарат, а сумку с объективами увели. А чтобы вы понимали, один объектив может начинаться от 100 тысяч рублей и доходить там до безумных денег. Так что не оставляем. Печальный опыт других людей должен нас научить. Все равно осторожность не помешает. Тем более скоро Тет. Такой у нас пляжик. Мистер очень хочет купаться, а я очень не хочу его мыть. Мануля! Ну, хватит. Я знаю, что... Ну, все, красавчик. Пошли. Нет, Манусь, пойдем. Давай, выходи. Так, там мокро. Я пойду в обход. Ой, как хочет купаться. Я не хочу тебя мыть, брат. Поэтому только лапы. Сейчас он поборчит чуть-чуть. На мать. Он меня явно ненавидит в те моменты, когда он хочет купаться, а я его не пускаю. Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way cause of me. The stars were shining to me away, whispering I want you to know you're my world. Мануха решил показать вам вот этот парк в очередной раз. Красивущий. Если что,
Я не заторможенная. Я спала мало, потому что опять ночью работала, но я уже говорила, у меня клиенты на Западе живут, поэтому работа часто очень ночная. Плюс я тут заболела ротавирусом, у нас все болеют, но, правда, очень в жесткой форме болеют. До капельниц, до больниц я в более простой форме. Но, тем не менее, меня немножко так подколбашивает. И плюс еще из-за погоды, видимо, а может быть из-за того, что не выспалась, немного побаливает голова. Поэтому я немного такая, как в прострации, наверное, так выглядит бухнувший человечек. Но нет, знаете просто, что я не выспалась, болит голова. И все-таки, пока еще болезнь дает о себе знать, меня периодически бросает то в жар, то вроде нормально. Ну, такие прелести бациллы подбирала слово. Ну, давайте все-таки парк. Красивый, зелененький. Кстати, началась сейчас у нас вот такая более пасмурная и прохладная погода. Естественно, пес мой хочет гулять много и долго, не рассчитывая при этом свои силы. Вот сейчас, например, он стоит и просит меня пойти в парк, ну, туда, в сторону центра. Но он гуляет уже час, достаточно выдохся, и мы его называем «Казка 3 километра». Ну, где-то 5, хорошо, 5 километров, потому что, так как это все-таки уже диванная плюха, да, Ману? Да, мои сладкие. И он не рассчитывает, что он может пройти 5 километров, а потом он устает, ему нужен довольно длительный отдых, и обратно, допустим, домой он идет уже неохотно. Поэтому, если я с ним выхожу пешком гулять в центр, то рассчитываю всегда на то, что, допустим, нас заберет Антон на байке, и мы поедем обратно на байке, потому что обратно ему будет очень тяжело идти, либо же я не иду слишком далеко. Какой хороший распылитель, да, Мануль? И рассчитываю силы, что ему еще нужно будет идти обратно, потому что он этого не понимает. Ну, потому что по крови-то он ездовой, да, Мануля? А по разуму он... Водичка на нем, посмотрите. Он у меня как в снежке. Ай, красавчик. Так, меня тоже подзамачивает чуть-чуть. Так что, какие бы ездовые крови в нем ни были, он все-таки не готов. Нет, он иногда может сильно много пробежаться, но, опять же, обратно ему тяжело. Так что такой он у нас братец. Ему нужно и посидеть, отдохнуть. И обтряхнуться даже не хочет. Упс. В общем, такая у нас прогулка. При этом обратите внимание, у нас пасмурно, но поливательная система все равно работает, потому что не обязательно, что будет дождик, а если будет, то он будет такой очень маленький, так скажем, не промочит эту всю землю, потому что жара стоит. Действительно жарко, на улице хорошо, ну, ветерок прохладный, приятный. Спала, кстати, та самая жара, от которой было прям невозможно. Под конец мы уже прям подустали от этого. Слишком жарко было в этом году. Ой, братец мой, кролик. Сейчас возьму его. Потому что у нас тут такая опасная дорога. Это недавно произошел очень нехороший случай. Возле этой дороги парень с девушкой переходили дорогу. Другие парень с девушкой неслись на мотобайке. Сбили их. Девочка оказалась в больнице с тяжелыми травмами, с травмой черепно-мозговой. Те ребята вторые начали скрываться и сливаться. В общем, не очень приятно, поэтому просто нужно быть аккуратным. И, к сожалению, как бы не хотелось этого признавать, но вот сейчас приехали действительно много наших, взяли байки. Да, вьетнамцы водят как попало, но у них определенные правила этого как попало присутствуют, плюс достаточно низкие скорости. Наши же ребята начинают носиться как бешеные, и не соблюдая ни наших правил, ни вьетнамских, носятся, правда, очень на больших скоростях, не обращают ни на кого, ни на чего внимания, поэтому попадают пешеходы, попадают они сами. Ну, увы. Просто хотелось бы, наверное... Пойдем сюда. Вот так у нас продают
еду. Так, братец-кролик не хочет домой. Вот смотрите, вообще не хочет. А я уже кушать хочу. Я еще не завтракала. Брат, пошли. Вот. Так что, возвращаясь к этой не очень приятной истории, хотелось бы попросить, что если у вас кто-то из знакомых планирует сюда приезжать, пожалуйста, оставайтесь, или вы сами, оставайтесь с людьми, которые думают. И понтоваться здесь абсолютно не перед кем. Ваших понтов вьетнамцы не поймут и не оценят. Потому что я понимаю, что в России другая скорость. Привыкли перемещаться быстро, нагло. Если вы посмотрите на манеру вождения, да, нас сам. Папа поехал, да? Папка поехал. Ты моя киса. Пойдем. Если обратите внимание, то вьетнамцы перемещаются в более спокойной манере, да, безусловно, везде есть те, которым нужно быстрее, но по большей части все-таки это спокойная езда, достаточно медленная, несмотря на всякие подверты, которые они выкручивают, это как-то более-менее предсказуемо.